На улице тепло, хорошо. Минус 5-7 в тени. Ну и я решил, чего бы мне костерок не пожечь. Проводить, так сказать, зиму. Ну и пошел в лес. Соответственно, в этот раз опять ничего с собой не брал, кроме чая. Решил так налегке, так сказать, просто прокачать скилл в плане разведения костров. Я и так в этом году план перевыполнил. Ну, если мы берем прошлый год и всю мою предыдущую жизнь, вообще это как бы, ну, вот. Правильно говорят, что если ты в детстве чего-то не сделал, чего тебе положено в детстве делать, ты догонишь это. Вот тут вот к бабке не ходи. Вот это у меня сейчас и происходит. Я прям стремительно догоняю. Вот. Взял дров, опять же, нашинковал дома. Домашние, так сказать, смирились с этим, что я таскаю дрова из дома в лес. И как бы все нормально. Пришел на свое прежнее место, где был прошлый костерок, по-моему, позапрошлый костерок. А место вроде бы рядом все проглядывается, все, тем более у меня столько дыму было в этот раз. Но тем не менее было тихо. То есть народу в этот день совсем не было. Почти. А вот. Казалось бы, погода располагает. Гуляй себе да гуляй. А люди гулять не хотят, на мое счастье. Поэтому как бы никого не встретил. И сидел в свое удовольствие, любовался костром и грелся. Так-то вроде не холодно, а когда костер начинает, у костра сидишь, а потом его тушишь, собираешься домой и уже становится холодно. Становится прям зябко. Вообще в этом году у нас что-то февраль распоясался. То минус 5, то минус 27. На следующий день было 27, и я также сжег костер. Но это уже другая история, и об этом чуть позже. А пока сидим, отдыхаем, наслаждаемся теплой погодой. Попробую по минимуму использовать бумагу. Думаю, что должно разгореться. Да. Сегодня очень погожий денек. Ну, блин, опять дымит. Ну, а как он не будет дыметь, если он разгорается? Да. Сегодня очень погожий денек. Прям хорошо. Ветра нет. Тепло. Классно. Так, вроде пошел. Сегодня я взял мелких щепочек на растопку. И, видимо, мой план сработал. Вон они взялись. И пошло дело.
Да, сегодня прям классно. Прям грех не идти в лес в такую погоду. И народу никого вообще. И это прям, как говорится, не сглазить бы. Да, классно. Еще идти не хотел сегодня. Ну как не хотел? Я всегда хочу. Но я думал, сегодня ветер будет. Вчера был очень сильный ветер. Вот сегодня опять, судя по костру, ветер есть, но он не такой сильный, как был вчера. Сегодня даже спичка не потухла. В первой спичке сегодня костер опять пошел. Так что все прям шикарно. Гори, гори, моя свеча. Ну, смотри, какой красавец. Так, ну я думаю, что сейчас вот надо поставить чай. С одной стороны, надо поставить чай. С другой стороны, я не могу перестать на это любоваться. Прям вообще круто. Ух ты. Это ли не прекрасно? Да, сегодня не одно, так второе. Ну, как обычно, с этими съемками. Не хочу у меня телефон никуда снимать. Ну, в смысле, он падает везде. А рисковать прям в снег его ронять я больше не хочу. Поэтому вот так вот. Зато дров сегодня взял достаточно. Да, сегодня без лишних заморочек, нафиг надо. Просто посижу, погреюсь у костра. Никаких, блин, разных планов. Ну, может и будет, сейчас что-нибудь сделаем, придумаем все равно. Но костер сегодня на высшем уровне. Сегодня мелко-мелко дров порубил. Точнее, вчера, когда готовился. Вот кружка стоит, вот это вот мне не нравится. Что-то она так... И я ничего не предпринимаю для того, чтобы ее как-то по-другому поставить. Ну вот как-то так. Блин, ну реально, все, секрет разгадан. Надо просто дрова помельче рубить, и будет прям гуд.
отдельно были щепки на растопку. Прям совсем щепки. Вот. И тяга-то, смотри, хороший, он прям дуется. Такой звук прям вот. С одной стороны разные планы, с другой стороны, ну как разные планы? Какие могут быть тут разные планы? Мне надо костер запечатлеть. Я говорю, я прям не хочу отходить от него. Поэтому даже если бы у меня с телефоном все получалось, я бы все равно вот так сидел, вот так вот ноги бы поставил. Почему бы и так я сделал. Вот. И сидел бы, и все. А что еще надо? Я пришел костер жечь. И ответ на комментарий по поводу съемки, по поводу ремонта старого телефона. Наверное, да, я все-таки откажусь от этой идеи, раз вы не хотите там откатываться по качеству, то окей. Ну тогда вот это терпите, пока я что-нибудь не придумаю, не куплю какой-нибудь чехол или штатив. Я уже смотрел на штативы, которые, ну, полноценные штативы. Вот, поэтому вполне возможно. Но после покупки велосипеда. Если у меня получится его купить. Если не получится, то, соответственно, не после покупки велосипеда, а до ее покупки штатив. На штатив-то уж наскребем, если на велосипед не получится. Ну, должно получиться, я очень на это надеюсь, что с велосипедом все у нас, как говорится, выгорит. Блин, а жар-то хороший, прям вот. Так, что-то я чувствую, кружку надо поправить опять. А соль в том, что кружку никак не поправить. Потому что если я ее сейчас поправлю, это будет далеко от костра, и она не закипит. Хотя вон она уже начинает. А если я ее не поправлю, есть риск, что она вон... Костровище такое образовалось, нехилое. Вот о чем я и говорил. Фиаско в прямом эфире. Почему я на все так реагирую спокойно? Потому что навалом дров, есть запас воды. Правда, дыму, ё-моё. Опять наделал. Раздувает потихоньку. Вода где-то, что ли? Ну, там вода, конечно. Пролил, ё-моё, потом вода где-то, что ли? Но все равно, смотри, тяги-то хватает. Да. Да, поставил котелок вместо кружки. Видишь что? Ну, он хотя бы все ровно встал, и все нормально. Я вот думаю, сейчас попробую его достать. И что-то как-то не очень. Ну, блин, он горячий. Я не знаю, как я его доставать оттуда буду.
Да, бутылку так никто мне и не пытался купить у меня ее. Давайте хоть вот так, что ли, разнообразим. Я в основном в одном месте тут костры жгу. Да бесполезно, там дальше тоже дорога. Там дорога, там, блин, дорога. Вообще. Непонятно. А где нет дорог, так сейчас что такое? Вот что ему надо? Где нет дорог, там не пробраться никак. Были бы у меня, конечно, лямки на этом рюкзаке. Было бы как-то повеселее, я бы без велосипеда бы дальше проходил. И там, где сейчас даже дорог нет. Ну вот, начинает закипать. Надо подумать, как я его доставать буду. О, какой красивый костер. Нет, сегодня вот костер прям удался. Я вообще не жалею, что у меня тут что-то с телефоном не получается. Опять же, говорю, рисковать не буду, чтобы он у меня в снег падал. Но с костром сегодня прям пока крайне удачно. И это еще не все дрова, у меня там еще дрова есть. Может, подбросить? О, как красиво. Блин, снег с деревьев падает. Да, пошел. Так, ну я думаю, что чаек-то уже... Хотя ладно, пусть еще. Не видно нифига, я нифига не понимаю, кипит он или не кипит. Да нет, судя по звуку, очень даже кипит. Ну давайте попробуем чайку попить. Да, чаек удался на славу. Как и весь поход. Вообще, очень мне нравится вот вся вот эта движуха. Вопрос просто, как я... Вот возьму я велосипед шоссейного типа, да? Понятно, что вот эта вот вся история, она... Ну, судя по аналитике той же и в принципе, это больше заходит походная история, нежели велосипед. По крайней мере, от меня. То есть у меня людям больше нравится, когда я вот в костре. У костра.
Да. Красиво горит. То есть я не знаю, как это будет по просмотрам шоссейные мои приключения. С одной стороны, я не знаю, как это будет. С другой стороны, мне начхать по большому счету. Потому как я давно хотел, давно грезил этими. А раз теперь такая штука, что шоссейные велосипеды стали доступными, понятно, что это не Кальнага, то что это вот там прям в хламину, весь можно его разнести как только хочешь. Вот там это колеса не на осях. Ну тут да, тут я вот прям недостаток действительно. На осях было бы поинтереснее. Вот. Ну что, догорает? Догорает. Кажется, снег пошел. Ну, сегодня обещали. Ой. Ладно. Тут что как-то он неожиданно сгорел. Полыхал, потом раз. Ладно, по всему видно, нужно сворачиваться. Хотя вон еще что-то пытается. Ну что, подводя итог, могу сказать, что сегодня все вот прям удалось. Че, пошел, что ли? Опять? Пошел. Странно. Но интересно. Ладно, подождем. Пускай горит, догорает. Ладно, будем подводить итог. А итог таков. Поход удался. Все случилось даже лучше, чем я ожидал. Единственное, что, дыма что-то дофига, и он дует туда, где он, в сторону дороги. Вот мне не нравится. А все остальное супер. Ладно. Будем собираться. Катайтесь на велосипедах, жгите костры, предварительно убедившись, что это безопасно. Живите в кайф. Ну а я пойду до дома.